Начиная с 1980 года большинство стран ежегодно празднуют День туризма. Этот праздник был организован с целью пропаганды путешествий и, конечно же, привлечения как можно большего числа людей к здоровому образу жизни. Безусловно, туризм – самый распространенный вид активного здорового отдыха. Этот праздник посвящен каждому, кто хоть раз ощущал себя путешественником и жил в единении с природой, на время забыв о суетливых буднях. А сама дата является важным событием для тех, кто увлекается туризмом профессионально. В Заречном это, конечно же, турклуб «Норд» которым руководит Людмила Шейнова. Ровно 10 лет назад двери заведения открылись, подарив зареченским ребятам возможность заниматься туризмом. По сей день Людмила Викторовна регулярно отправляется вместе со школьниками в различные походы, чтобы показать юным путешественникам истинные красоты Урала. Много любимых детей, которые выросли, от а лучшей традиции туризма пронесли через всю жизнь. Но мы живы сегодняшним днем, а сегодня что меня радует, что туризм в речным носит массовый характер в это воскресенье. Ну, разве это не здорово? Где-то 60-80 человек побывало в походах. И на Азов-горе, и на Бажуковской тропе. Ну и, конечно, возможно ли воспитание ребенка, если нет контакта с природой? В эти выходные в поход съездили первоклассники школы номер один. Для многих из них путешествие оказалось первым. Ребята побывали в окрестностях Полевского на знаменитой Азов-горе, в недрах которой, по преданию, хранятся несметные богатства. Юные туристы познакомились с теми прекрасными местами, о которых так много писал Павел Бажов в своих сказах. Именно в Полевском и была создана всемирно известная книга «Малахитовая шкатулка». По приезду ребята поделились с нами с впечатлениями от путешествия. Особенно нам всем понравилось, как мы лазили на озов гору и, и столько много было впечатлений. Мы даже узнали, что нельзя губить природу. Мне понравилось, как мы лазили на зубья и этот. Поход был самым интересным. Пили из родника воду. Вот мне понравилось очень тоже. А, а про золото скажи. Еще мы золото там искали на горе. Еще, ну, на речке каменной. Ты нашел золото? Да, нашел. Там много. Ну, камушков пять, наверное. За свежими впечатлениями в путешествие по Уралу отправились и ученики школы номер два. В прошлые выходные они побывали в заповеднике Олени Ручи. Данный природный парк расположен в 125 километрах от Екатеринбурга, на берегу живописной реки Серга. Удивительное по красоте и единственное в своем роде на Урале, это место является целью заядлых туристов и любителей отдыха. Я ездил на Оленьи Ручи второй раз, и мне очень понравилось. Я бы хотел съездить еще, еще в еще третий раз. Протяженность всего парка составляет 7,5 километров. По пути травы, тропы. По пути встречаются около тысячи разновидных растений. Три пещеры, в которые, в которые мы заходили, в них, в них очень холодно. От большого провала мы взяли чуть-чуть глины. Экскурсовод показывал дерево, сосну, очень высокое, старое. 200 с лишним там назвал ее Эйба. Мне больше всего понравилось в большом провале. Мы набрали, набрали много глины и лепили из нее всякой Скульптура. Ученики второй школы с первого класса занимаются краеведением, и эта поездка по красотам Урала стала для них далеко не первой. В ближайшее время Людмила Шейнова планирует свозить ребят и в другие места, которые описывает Бажов в своих книгах. Детский туризм заречно продолжает развиваться, приобщая все больше ребят к здоровому и захватывающему отдыху. Поздравляем Клуб Норд и всех любителей путешествий с Днем Туризма. Новых вам впечатлений и открытий!